Говорит и показывает радио «Сибирский марафон-2020». Мы продолжаем сеть наших репортажей. И сейчас мы с вами находимся в республике Тыва, в районе озера Ак-Актыкхоль, где группа наших отважных идут по черному маршруту. Сегодня 10 августа. Рано утром, как обычно, за 1,5-2 часа двое дежурных встали, развели костер, приготовили кипяток, залили термоса и разбудили всех остальных. И собрались возле одной палатки. А в этой палатке младенческим сном мирно посапывал один гражданин. И стали хором его будить, при этом кричали: «С днем рождения! С днем рождения!» Появилась его довольная физиономия, и ему предложили чашечку ароматного кофе. Олег Валерьевич, прими и наши самые сердечные поздравления. Олег, с днем рождения тебя! Поздравляем и дай Бог еще много подобных дней.